Здравствуйте, мои дорогие подписчики и зрители моего канала. Я приветствую вас на моем канале «Частное мнение русского немца». Я хочу вам пожелать, чтобы в этом году у вас все исполнилось и чтобы много счастья в этом новом году было. Сегодня поговорим о Татьяне Алексеевой. Она выпустила новый ролик под названием «Где отменили Новый год?». Ну а в первых минутах этого ролика я вас хочу попросить подписаться на меня, если это возможно. Если это невозможно, значит вы на меня подписаны. Ну и, конечно, поставить лайк, написать комментарий, поделиться этим роликом. Ну и, конечно, колокольчик нажать. Я думаю, что Татьяне Алексеевой Россия все больше и больше не нравится. Ну и, конечно, я говорю ей спасибо, что она мне показывает, или нам всем показывает, что Россия не такая хорошая, как некоторые рассказывают. Она напрямую это не говорит, но между строк можно это понять, что она хочет сказать. Знаете, она показала, как выпал снег в Сибири. Да, это хорошо, когда снег выпал в Сибири. Да, это замечательно, снег в Сибири. Но опять же, это только так долго замечательно, пока тебе не надо на машине ехать, на автомобиле ехать. Тогда это все хорошо. Но как только надо на автомобиле ехать, все вот это хорошее очень быстро заканчивается. А так как Татьяна Алексеева не работает, ей никуда ездить не надо, вот поэтому и Татьяне Алексеевой очень нравится, что снег выпал. Вот так оно в жизни. А если утром на работу надо в 6 часов и по этому снегу ехать, потом уже будем говорить по-другому. И Татьяна Алексеева будет потом по-другому говорить. Потом Татьяна Алексеева и дети ее поздравили нас всех с Новым годом. Но это хорошо. Мы ее тоже поздравим с Новым годом. И пожелаем ей всего хорошего. И чтобы она, конечно, нашла себе работу. И чтобы она поняла, что такое жизнь в России, когда тебе работать приходится. И когда бизнес идет не так, как хочешь. Знаете, Татьяна Алексеевна всегда рассказывала, что, мол, детский садик в России это так хорошо, так приятно, так все нормально. Ну все так, знаете, все так вундербар. А оказывается, это не все так хорошо. Вы понимаете, если детский садик с 1 числа или с 31 числа, как я понял, до 8 числа уходит в отпуск, то я не знаю, что с детьми делать, этим людям, которым приходится на работу ходить. Например, врачам, медсестрам, или которые работают в кантине, или еще где-нибудь. Что им делать с детьми? Или хотите сказать, что полиция в России с 1 или с 31 по 8 января не работает? Или автобусы не работают? Это же все люди, это все фамилии, у них дети. Почему детский садик уходит в это время в отпуск? Вот скажите мне, почему? Знаете, почему в России ходит Дед Мороз в голубом? Потому что голубой цвет обозначает морозы, очень холодную погоду. Тут Татьяна Алексеева была права с объяснениями своим детям. Тут она была права полностью. И сейчас я расскажу, почему Дед Морозы сейчас ходят в красном. Они ходят в красном, потому что они это переняли с Запада. Ну, я еще хочу досказать Татьяне Алексеевой. Татьяна Алексеева и на Западе ходили Дед Морозы в голубых вещах. Почему они там ходили в голубых вещах? Потому что такой краски красной не было. Это, конечно, не моя выдумка или еще что-то. Я это вычитал с интернета. Википедия. Почему это я все рассказал? Потому что Татьяна Алексеева запуталась, когда она стала рассказывать детям, почему Дед Мороз одевает голубые вещи. Ну а потом, когда Татьяна Алексеева показала, сколько она холодца сделала, это меня вообще поразило.
столько холодца сделать, столько много холодца сделать. И потом, когда она объяснила, почему она столько много холодца сделала, это меня еще больше поразило. Что, мол, один раз в год они покушают холодец, и потом надо, чтобы это хватило до конца года. Я хочу спросить жителей Германии, как они на это смотрят? Или сколько раз вы делаете холодец дома? Вот скажите, пожалуйста. Я имею в виду, сколько раз в год вы делаете холодец в Германии. Неужели вы тоже только один раз в год делаете холодец в Германии? Ну и, конечно, его можно, конечно, купить, этот холодец в Германии. И он не такой уж и плохой, как некоторые люди говорят. А если его купить еще в специальном магазине для мяса, то его можно очень вкусным получить. Вы знаете, когда они потом письмо писали Дед Морозу, меня очень удивило, что дети не знали адресы, где они живут. Даже название города они с трудом сказали. Понимаете, если уже улицу дети забыли, как-то я еще могу понять. Если они номер забыли, я еще как-то могу понять. Но город забыть, в каком они живут, это я не знаю. Детям, как я понимаю, по 5 лет, и они дома. Окей, они в детский садик ходят, но опять же, Татьяна Алексеева сидит целый день дома, и если дети домой приходят, она же могла бы с ними позаниматься, объяснить, где дети живут, какой город и в какой стране они живут. Могла бы все это объяснить. Потом, когда она стала рассказывать про массовые мероприятия новогодние, меня тоже удивило, когда она сказала, что это все бесплатно и все так это. Вы знаете, я в Германии тоже не видел такие массовые мероприятия платные. Но я и хочу Дацу сказать, что если даже эти мероприятия платные были бы в Германии или даже в России, один раз в году можно своим детям позволить, чтобы они куда-то сходили. И опять же, это один раз в году. И при таких температурах я не поверю, что дети еще раз захотят куда-то на улицу пойти и сидеть там на льду или еще где-то. Они там один раз посидят, посмотрят это все и все. И вы поверьте мне, я знаю, про что я говорю. Холод – это не тетка. Пирожка не подаст. Так что, коротко сказать, на такие мероприятия идут дети один раз в году, а даже может быть, что один раз в жизни. Потому что, если они один раз этот холод почувствуют, потом они второй раз не захотят идти. А вы посмотрели эту комнатушку, где сидел Дед Мороз и Снегурочка, где они фотографировались и где они получили эти 2 конфетки, эти дети? Вы посмотрели? Ну что это такое? В такой стране, где столько нефти, в Сибири столько золота, нефти, рыбы и всего есть. Такой Дед Мороз, такие 2 конфетки дал детям. Ну что это такое? Да ничего это. В России люди должны, как сыр в масле кататься. Или еще можно сказать, купаться в шампанском. Ну и, конечно, еще можно сказать, купаться в золоте. А потом, когда она про икру стала рассказывать, что икра стоит около 60 евро про килограмм. Знаете, я посмотрел в интернете, сколько стоит икра в России и какие цены. Цена начинается от 600 евро про килограмм и потом уходит в баснословные цены. Там была одна цена, она уходила за 2000 евро про килограмм. Ну и потом, конечно, в конце ролика она опять рассказала,
что опять фамилия переселенцев переехала в Тюмень. И откуда эта фамилия переехала? Она переехала с Новгородской области. А откуда они попали в Новгородскую область? В Новгородскую область они попали с Германии. Вот так оно. Как это интересно. При каждом выпуске какая-нибудь фамилия переезжает с Германии в Тюмень. То там уже должно скоро быть только людей из Германии. Великое множество, но почему-то они остаются в меньшинстве. А может быть, она выдает желаемое за действительное. Ну а теперь я с вами попрощаюсь, скажу всего хорошего. Ну и, конечно, поздравлю вас с Новым годом еще раз. Ну и, конечно, я вас попрошу подписаться на этот канал, поставить лайк, написать комментарий, нажать на колокольчик. Ну и, конечно, поделиться этим обзором.